В начале этого года возник вопрос, когда нас уведомили о том, что цена жизни увеличится в этой стране раза в три, при том, что возможности финансовые людей не просто не увеличатся, они даже не остановятся на месте, они упадут. Мы решили для себя, пока для себя, для интереса посмотреть, что случилось такое, что так подорожают и тарифы, и газ, и электроэнергия, и вода. В чем же проблема? Наши специалисты посмотрели, посчитали. Мы запрашивали информацию у всех распорядителей, в первую очередь у монополий, у министерств, у НКРЕ. Ответы либо вообще не получали, хотя закон о публичной информации, о доступе к ней требует, чтобы нам их предоставляли, либо получали крайне куцы. Но, слава богу, есть статистика в целом, слава богу, есть цифры открытые, есть интернет издания и исследования. То есть мы нашли те основные моменты, которые можно было оперировать и понимать, что же произошло с тарифами и почему они так выросли. На этом мы основывали свое исследование. Подчеркну, это наше исследование, это наша точка зрения. Еще подчеркну, мы его выложили на свой сайт больше месяца назад. За это время никто не опроверг наши цифры. Во-первых, Украина добывает газ. Это не секрет газа добывается собственного своего порядка 18 миллиардов кубометров. По старым цифрам, по газовому плану, который формируется в конце года, например, в 2014 году, на 15, сколько нужно газа потратить на население, выходит так, что потребление населения где-то 21 миллиард кубометров. Еще раз, 19 добываем, 18, 19, 21 потребление сразу отмечу, обращу ваше внимание на то, что эти 21 запланированные, на наш взгляд, не совсем честные запланированные. Еще осенью Гройсман говорил о том, что это равнозначные цифры с предыдущим правительством, то есть и раньше также планировали, и поза раньше также планировали, что это надо убрать, что это коррупционная составляющая, что порядка трех миллиардов кубометров газа закладывается в эти 21, ну скажем так, с потолка, а потом деньги полученные, ну куда-то уходят по коррупционным направлениям. Кстати говоря, на этот год план не изменился после его слов. Как было, так оно и осталось. 21. Все равно, представьте себе, 19 добываем, 21 нужно. То есть нужно добавить всего 2 миллиарда. Я думаю, вы согласитесь со мной, что Украина не та богатая на сегодняшний момент страна, которая не имеет права на своих граждан, которые опять же не богаты, тратить свой собственный газ. Она обязана это делать, да? То есть логично было бы украинский газ тратить на население, а импортированный газ тратить на коммерческие цели для тех же самых производственных монополий. Логично, логично. Какая себестоимость украинского газа? Кто-то знает? Никто не знает. Это почему-то государственная тайна. Никто не выдает эту цифру. Между тем в свое время господин Фудашкин, это экс заместитель министра финансов, говорил о том, что себестоимость украинского газа не особо отличается от себестоимости газа русского. Так вот, себестоимость газа российского со всеми их налогами на природные ресурсы на их сайтах доходит до 40 долларов за тысячу кубометров. Дальше простая арифметика. Может наше население получать газ не по 7-200? Я согласен, не надо продавать населению по себестоимости. Нужно монтировать сети, нужно их реанимировать, приводить производство в порядок, расширять, модернизировать и так далее. Можно. Можно заложить разумную прибыль и продавать небогатому не населению по недорогой цене украинский газ. Его вполне хватит. Мы считаем, что нормальная цена для населения газа не должна превышать 3-3,5 тысяч. Это со всеми доходами государственной монополии, с налогами и сборами. Укргазовое добывание добывает наш украинский газ, который принадлежит народу Украины. Это не частная компания. Мы хотим видеть, почему между укргазовым добыванием, который выдает э, нефтегазу газ по цене 1500 гривен, и ценой нефтегаза, который уже как бы добавляет 5000 гривен, он добавляет. На 5000 гривен вырастает цена на газ по дороге. Мы хотим увидеть, что это за, за затраты. Принципиальный вопрос. Если это затраты, в которые вы включили обслуживание, Колоссальных долгов 115 миллиардов гривен, на которых говорит нефтегаз, сделанные мы знаем кем приблизительно, и пусть прокуратура там рассуждает. Это нечестно по отношению к населению. Это не наши долги, мы их не делали. Две трети домов Киева, а это, по моим подсчетам, где-то 7-8 тысяч жилых домов из 10 300, которые есть в Киеве, им выставляются счета без домовых систем учета. Элементарная оценка показывает, когда берешь разницу между начислениями с домовыми системами учета и без, разница в полтора-два раза показывает, что там миллиард гривен, которые платят киевляне, еще раз подчеркиваю, но которые точно не должны они платить. Он просто тупо крадет. 18,5% потерь в тепловых сетях. 18,5%. В Европе 3%, и то это максимум. В Киеве, в центре Украины 18,5% они кладут на тарифы на потери. Это все наши кошельки. Задумайтесь над, над масштабом этой цели. И есть третий еще колоссальный ресурс, о котором говорит Максим. Это нормы, по которым списывают газ, рассчитывая тепло. Я оцениваю цену вопроса. 2 миллиарда минимум в год. Вот на этих нормативах, о которых он говорит. В любой сделке есть две стороны покупатель-продавец, да, но почему у нас покупатель становится в разряд не просто второсортного какого-то существа, а там где-то далеко-далеко, а все рассказывает продавец. Будет так, будет так, не захочешь, будет вообще вот так. Мы предлагаем сделать потребителя равному по своему ранжиру продавцу. На наш взгляд это справедливо. Вот и есть публичный аудит вот этих тарифов и тарифная мобилизация, о которой мы сегодня говорим. Вот такая штука готова. Она есть. И мы начинаем работать. И очень просим вас, помогите нам с этим делом, с этой инициативой.